I can't wait to see what illusion you've come up with for us. One of those romantic boy meets girl, boy loses girl stories? It's better than that. Всем привет! Сегодня мы будем катать бабу Валю на ватрушке. Ну чё, как? Как ощущение? Зачем ты была тогда? Че, сильно? Очень Оттуда кажется, что как будто вообще нет. метр на 3 точно. Да ладно. Мне понравилось. Да ладно. Пообщался сначала, давай еще. Я говорю, ладно. Все, мы сейчас покушали, идем кататься по водной глади. Володька тут вот, папа, собаку взяли. Вот, сейчас будет очень много фотографий, видео, будем все снимать. Так что обязательно смотрите, поставьте лайк. Володька, не подписывайся на канал. Мы шли по Волге, увидели, что в Волгу выходит речка. Посмотрели по карте, речка Орша с Оршинских болот выходит. Вот, вода здесь черная-черная. На берегу этой реки стоит Оршинский монастырь. Сейчас тоже его покажу. Вот, но смотрите, какая здесь природа красивая. Все, мы зашли обратно в Волгу. Сейчас направляемся в сторону дома. Здесь стоит вот такой вот паром. Непонятно, то ли паром, то ли погрузчик какой-то водный. Аккуратно, Володя, не урони камеру. Мы поставили наш катер на парковку, накатались, отдыхались сегодня, еще даже поработали.